Конечно, на вид она немножко картавенькая. Это не линейка кривая, это мозги кривые. Весь этот кубик потом пущу на линейке. Итак, сегодня делаем поверочную линейку. И вообще-то я не любитель изобретать велосипед. И можно было бы купить стандартную чугунную линейку и переделать ее под другой угол. Но дело в том, что она мне понадобится один раз в жизни, а 50 баксов на дороге не валяются. Тем более, что вот этот подходящий кусок железа мне обошелся в 60 рублей. Это клин от какого-то серьезного станочка, длиной 570 мм и толщиной в широком месте где-то 25. Он сделан под стандартный угол 55 градусов. И то, что он представляет собой клин, как бы не является проблемой, и он может работать как линейка. Сталь имеет примерно в 2 раза больший модуль упругости, чем чугун, поэтому при тех же самых размерах она будет вдвое жестче. Фрезеровать будем вот на таких УСПшках. Я их недавно купил, еще не пользовался, и посмотрим, как они в работе. Продольного хода моего фрезера не хватит для обработки всего клина, так что укоротим его. Подрежем тонкий конец и толстый до паза под винт. Сейчас надо установить угол 51 градус от горизонтали. И тут тоже возникает претензия к нашей промышленности. А что нельзя было сделать разметку, угловую разметку типа транспортира, хотя бы не для особо точных работ? Нет. Ну окей, давайте выставляться по плиткам. В наборах с угловыми мерами идут вот такие дополнительные принадлежности. Если бы нам нужен был угол ровно 50 градусов, можно было бы использовать вот такую сборку. Короче, видите пластырь на пальце? У этого поворотного сегмента есть такие места. Если туда попадает рука или палец, то при его повороте просто перерубают кожу, как гильотиной. Но, к сожалению, в нашем случае способ не работает, потому что нам нужно установить угол 51 градус. А он собирается из двух плиток, 40 и 11 градусов. Я думаю, многие из вас, как и я, обнаружив ящики для угловых мер, вот эти державки и клинья, клали их на место и недоумевали, нафига они вообще нужны. Я, если честно, тоже пока не посмотрел картинки, как они должны собираться, я не мог их собрать. Но все равно, как по мне, так система странная и неудобная. Клин торчит, мешается, но имеем то, что имеем. В данном случае нам понадобится вот такая шлифованная планка. Чтобы все время не держать ее руками, закрепляем ее струбциной. Ну и дальше аналогично выставляем угол по минимальному зазору на просвет. Закрепляем фиксирующими гайками, и опора готова к работе. Фрезеровать будем на китайском фрезере. Вот так вот установил заготовку. Вот этот клин. Довольно хитрое, пришлось городить крепления и прижимы, и подкладки пришлось делать разной толщины, потому что клин. Тут опора имеет паз. Я сюда загнал вот такие шпонки. А здесь нету. Вот, и они немножко отличаются все-таки из разных наборов. Для максимальной жесткости, чтобы заготовка не прогибалась, установил точки опоры на расстоянии 1/5, ну или 2/9. Ну и получилось довольно жестко. Фреза вот такая 25 мм. Обкатался индикатором, выставил вот эту плоскость в горизонталь с точностью до сотки. Так, ну вот что получается. Заготовка горячая. Сейчас дадим заготовке остынуть. Сделаем чистовой проход на максимальных оборотах, но с минимальной глубиной резания. Ну вот так вот получилось. Сейчас снимем, будем проверять на краску. Конечно, все завалило стружкой.
Это моя домашняя поверочная плита 400 первого класса. Соответственно, нашу линейку мы загнать выше первого класса не сможем. Для проверки линейки длиной 500 мм вполне хватает 400 плиты, потому что диагональ в 1,4 раза больше ее стороны. Проверяем на толстый слой краски и ожидаемо получаем небольшую выпуклость. На данном этапе выяснилось, что широкая плоскость имеет довольно приличную яму. При изготовлении клиньев для больших станков такое вполне допускалось. Если клин не выходил из ласточкиного хвоста, то подгонялись только его концы, а середину клина тупо занижали. Яма составляла 13 соток, и, конечно, можно было бы содрать их болгаркой толстым кругом, но есть большая вероятность накопать неустранимых ям, поэтому решено было фрезеровать. Фрезеровать будем на магнитной плите, и для лучшего удержания необходимо подшабрить вот эту нерабочую обратную сторону. Решил подровнять вот эти торцы после отрезного круга. И что-то мне не понравилось, как обрабатывается. Взял другую фрезу с левой заточкой, или как ее, с обратной спиралью, чтобы она прижимала заготовку, а не отрывала ее. Как-то это не сильно помогло, и уже тогда стало закрадываться подозрение, что, может быть, закалились концы, когда я их отрезал обезьянкой. Да, быстрорез плохо берет, дробит, видать, твердость где-то 40 единиц. Ну, личной напильник, конечно, берет, но как бы тоже так скользит. Так, попробуем навести красоту ленточной шлифмашинкой. Огонь! Вот так установил плиту. Поставил на плитки КМД. Пришлось немного ее повыставлять. Обкатал индикатором вот эту верхнюю плоскость, чтобы был минимальный припуск на обработку. Где-то в 2-4 сотки выставил. И вот здесь вот в середине яма 0,1 мм. И будем обрабатывать вот такой фрезой. Торцевая или как она, насадная. 50 миллиметров. Только хватает ее, чтобы взять вот эту ширину. И продольного хода еле-еле хватает, чтобы ее обработать. То есть фреза будет доходить вот до сюда и не будет перебега. Придется делать так. Будем заходить посередине, где самая большая яма. Сюда обработаем и выведем фрезу. И в эту сторону также до сюда и выводим фрезу. То есть работаем вообще на пределе возможностей станка. Снимать будем по 5 соток, наверное. Сделаем первый проход, посмотрим, как пойдет. И финишный проход. Пока, значит, не сравняем вот эти концы с вот этой ямой. Для надежности обложил тут все такими параллельками. Вот эти вот и вот это. А вот этот жесткий упор. Но он с маленькой плиты снят на винтах. После первого раза поверхность выглядит не очень, большая шероховатость. Но сейчас сделаем как бы последний проход. Добавим еще 5 соток на глубину, но обороты сделаем уже под 1000. В принципе, процесс идет в верном направлении. То есть фрезеровались вот эти концы и осталась яма еще. Так, походу вот этот конец клина вообще каленый. Фреза не берет его, даже твердосплавная. Вон она все заполировала. Практически не обрабатывает, только трет его. Сильно нагрелся. Нагрев нам тоже ни к чему. Надо сейчас охлаждать, потому что его поведет. Сейчас посмотрим еще, как пойдет вот этот конец.
Обработка прошла не совсем гладко. Клин, видимо, все-таки каленый. Перевернул даже пластинки на новую сторону. Фреза не берет, жесткости станка не хватает. Фреза выбивает вот такую дробь. Причем съемы минимальные, там 5 соток. Но тем не менее, как бы вся поверхность обработалась. Все равно это надо будет шабрить. Ну так-то, конечно, ужасненько. Но я думаю, что это все зашлифуется. Ну, что бы ты еще хотел почитать, мой дружочек? Вот еще бы такую же книжку. У меня ведь есть еще лучше. Смотри-ка. Ну... Прежде чем взяться за изготовление самодельной линейки, полезно хотя бы вкратце ознакомиться со стандартом на изготовление заводских линеек, нашей промышленностью. Но давайте его полистаем, он коротенький. Но наши ученые запихнули в него вообще все типы линеек. И лекальные, и прямоугольные, и чугунные, треугольные, и мостики. Но нас интересуют только треугольные поверочные. Странно, что в ГОСТе не указаны линейки длиной 500 мм, потому что в продаже-то они есть. Выпускается с 3 углами 45, 55, 60 градусов и 3 классов точности с 0 по 2. То есть вы никогда не встретите угловую линейку класса 00, 01. Рабочие поверхности должны быть отшабрены вручную, но могут быть и отшлифованы на станке. Где-то еще я читал, что есть плиты и линейки механически отшабренные, но плохо себе представляю этот процесс. Потому что шабрение — это не только создание шаброванной поверхности, но прежде всего это подгонка поверхности с проверкой на краску. Допуски для широких плоских линеек, мостиков и треугольных линеек приведены в этой таблице. Обратите внимание на жесткие требования к окружающей среде. Температура воздуха, рабочего места, на котором проводится проверка, и тем более самой линейки, должны быть постоянными. Так, ориентироваться будем на требования к 400 линейкам. Для линеек второго класса плоскостность должна укладываться в 1 сотку, а для первого это будет 6 микрон. Вот важное замечание. Допускается завал рабочих поверхностей на 1 мм в поперечном направлении от края и 5 мм в продольном. Хотя диапазон температур, при котором разрешается проводить проверку, довольно широк, но для первого и второго класса это 10 градусов, то есть от 15 до 25. Но она должна изменяться очень медленно. Ну вот в пункте 2.4 пишут, что линейки для проверки на краску должны быть обязательно шаброванные, а не шлифованные. Но, как показывает практика, шлифованные линейки точно так же прекрасно работают с краской. А вот следующее требование 20-25 пятен на квадратный дюйм. По мне так слегка завышено, потому что на длинных линейках этого можно добиться только специальной целенаправленной разбивкой, то есть нанесением канавок. Ну и точно так же пятна не проверяются на расстоянии 1,5 мм от краев. Затем ГОСТ нам указывает, из какой стали нужно делать линейки. Мне безинтересно узнать, что лекальные линейки должны делаться из шарикоподшипниковой стали или вообще из какой-то неведомой стали Х. Ну, любопытствующие могут узнать ее состав из интернетов. Ну и в конце концов, мостики и треугольные линейки делаются из чугуна. А для нас это не актуально, потому что нашу линейку мы делаем из стали SP1P. Сталь с приемки, первая попавшаяся. Шероховатость рабочей поверхности задается только для шлифованных линеек. Для шаброванных ее задавать не имеет смысла. Дальше нам рекомендуют окрасить нерабочие поверхности, чтобы, с них не осыпалась хотя бы литейная земля. Чтобы не хвататься разгоряченными руками прямо за линейку, настоятельно рекомендуется делать теплоизоляционные накладки или ручки. Ну и желательно, чтобы ваша линейка не примагничивалась к станку и не собирала опилки. Следующий пункт 2.15 и вовсе непонятен, что такое сохраняемость, сохраняемость от чего и почему она всего лишь 2 года. А через 2 года она что, должна разложиться на атом? А если речь идет о сохраняемости точности, то криво поставленная линейка может потерять точность и за полгода. Так, дальше идет маркировка. Ну, единственное, что нас интересует в ней, это класс точности. Заводской или порядковый номер нужен на предприятиях, и если у вас в мастерской много средств измерения, и вы регулярно их сдаете в поверку. Год выпуска обычно кодируется какими-то буквами, и вот следующий пункт, на который производители часто забивают, должны быть указаны места расположения опор. Да, это те самые 2/9 от длины линейки. 1/5, 2/9, или если точнее 207 тысячных, это решение сопроматовской задачки рациональное размещение опор балки с равномерно распределенной нагрузкой, то есть собственным весом, или наивыгоднейшая длина консоли. Попробуйте сами доказать это. Вот вам формула, решайте. А для малограмотных показываю на пальцах. Берете листок бумаги, ложите на 2 карандаша. Жесткость почти нулевая. Сводите опоры и размещаете их на расстоянии 1/5 длины листа от краев. Представьте себе, лист бумаги все-таки обладает некой жесткостью. Прогиб уменьшается в 48 раз. Это довольно широко используется в строительстве. Магия. Главным показателем качества линейки является надежность, то есть стабильность показаний линейки, когда мы начнем ее использовать в реальных жестких условиях. Поверку железных линеек проводят по методике измерений 1729, а каменных по каким-то неведомым методикам.
Линейки должны выдерживать нагрев до плюс 50 и заморозку до минус 50 градусов Цельсия. И восстанавливать свою точность при нормализации температуры до 20 градусов. А вот следующий пункт прикольный. Нам предлагают 6 часов трястись с линейками в грузовой машине. Ну или на вибростенде. Зачем это делается? Дело в том, что при несоблюдении технологии изготовления поверхностная линейка может потерять точность даже от незначительного локального нагрева или удара. И позже мы с вами с этим столкнемся. Эта тема перекликается с темой повышения стабильности заготовок путем их естественного или искусственного состаривания. Но конкретно в этом ГОСТе ничего про это не сказано. И еще одно доказательство того, что поверхностные линейки очень нестабильны. Смотрите, даже изготовитель не дает гарантии, что через год новая линейка не превратится в кривой кусок железа. Вот, в общем-то, и весь ГОСТ. Даже кривая линейка, друзья мои, это инструмент, которым можно пользоваться. Так, ну давайте проверим, что мы там нафрезеровали. Бугор уже чувствую. Процесс начинается вот с такой лабуды. Попались вот такие вот винты, барашки. Я решил сделать вот такие вот ручки сверху. Они не будут мешать. Расположим их на длине 1/5 от концов, да. Линейка не очень жесткая, поудобнее с ней обращаться. Вот так примерно. Шабрить бросил, пока тут нарезаю резьбу, может что-то поведет. Сталь настолько твердая, что ее даже не берет кернер и сверлится тяжело, как нержавейка. Пришлось даже охлаждать ее водой. Сейчас мы ее вот так вот подрюкаем. Кстати, знаете, сколько шуму создает болгарка? Чтобы раньше времени не оглохнуть, защищайте уши. Так, ну вот получили более-менее равномерное окрашивание на толстый слой краски. И меняем круг на более тонкий и мелкий. Эта работа заняла почти целый день. Осталось немного, закончим завтра. Какого? Эта железяка за ночь вернулась к своему первоначальному состоянию. И это только начало всех приколов. Меняем диск обратно на грубый и повторяем все то же самое. Такая поверхность после грубой шлифовки. Ставим мелкий диск и разбиваем пятна. Ну вот такой получается отпечаток на тонкий слой краски. Это где-то 8-10 пятен на квадратный дюйм. Более мелкую разбивку получить трудно болгаркой, потому что канавка от шлифовального круга получается очень пологая. Это обработанная поверхность без краски. Ну что, можно переходить к обработке узкой плоскости. Ну вот, дошабрил узкую сторону. На очень тонкий слой краски получаем где-то 10-12 пятен. Чувствуя неладное, стал с этого момента регулярно охлаждать клин в воде. И смотрите, что происходит.
он опять выгибается дугой, стремясь занять свое любимое положение. Причем при постоянной температуре состояние довольно стабильное, и плоскость не станет снова ровной. Еще раз отшабрил, охлаждаем, и неожиданно получаем вот такую картину. Рисунок инвертировался, и ты такой стоишь в состоянии полного изумления. Потом хватаешь болгарку, шабришь эти концы, снимаешь мокрое полотенце со своего лба, охлаждаешь железку и получаешь то ли извернутость, то ли две волны, короче, бугры там, где их быть вообще не должно. Потом эти три фазы циклически повторяются. Как это происходит? Это моя гипотеза. Итак, берем нашу линейку или что мы там подгоняем на краску. Кладем ее на железный стол или примагничиваем к магнитной плите. Линейка работает как биметаллическая пластина. Низ у нее всегда холодный, а верх периодически нагревается при шлифовке. Она вовсе не обязательно должна быть сразу горбатенькая. Допустим, получили такой отпечаток. Взяли болгарку, начали шабрить. После одного-двух проходов верхняя часть начинает нагреваться и расширяться. Пластина выгибается дугой вверх. Получаем бугор, который каждый раз окрашивается краской на поверхностной плите. Итак, первая фаза – выпуклость. Мы продолжаем его шабрить, пока пластина не придет в некое стабильное состояние и перестанет выгибаться. Итак, сшабрили. Получили плоскую поверхность. После охлаждения пластина вернется в свое прежнее состояние. И там, где был бугор, станет яма. То есть рисунок инвертируется и начинают окрашиваться концы. Получаем вогнутость. Это вторая фаза. Слегка оправившись от таких фокусов, хватаем снова болгарку, начинаем шабрить концы. Выравниваем плоскость. После охлаждения получаем волнистость, потому что концы теперь завалены. А если очень повезет, то получим еще и винт. Если не принять меры, то фазы циклически повторяются. Итак, кто же виноват? А причин всего две. Это тепло и холод. И хотя за один проход болгаркой выделяется не очень много тепла, но его хватает, чтобы нагреть поверхность на 5-10 градусов. А на такой длине заготовки линейное расширение уже имеет значение. Второе – это то, что стол или магнитная плита, на которую мы положили заготовку, работает как радиатор, увеличивая градиент температур и тем самым увеличивая тепловую деформацию. Есть еще третья причина, но о ней чуть позже. Так что же делать? Во-первых, нужно обеспечить постоянное охлаждение. Конечно, под болгарку лить воду не будешь, тем более дома. Но если вы шлифуете на плоскошлифовальном станке, то это обязательное условие. Второе. Можно сменить инструмент и выбрать другой способ обработки, не вызывающий повышенного тепловыделения. Например, то же самое шабрение или притирку, или какой-нибудь еще способ. Забыл еще сказать, что можно попробовать изолировать линейку от теплопроводящей и теплопоглощающей поверхности. То есть крепить не на магнитную плиту или на верстак, а на деревянную подкладку. Ну и третья причина всей этой катавасии такая гипотетическая. В закаленной стали или плохо состаренном чугуне в кристаллической решетке есть такие зоны, при воздействии на которые они срабатывают как выключатель, мгновенно коробя и деформируя заготовку. Это не сказки, этот эффект хорошо знаком тем, кто занимается рихтовкой длинных валов. Неправильная технология, создающая внутреннее напряжение в заготовке, может иметь катастрофические последствия. Ее, конечно же, повело. Через месяц я проверил. Ее повело где-то на 6 соток. За месяц на 6 соток? А я тут микроны ловлю. Окей, некоторые, наверное, могли подумать, что эксперимент закончился фейлом, но это не так. Дело в том, что отклонения, о которых я только что говорил, составляют единицы микрон и укладываются, можно сказать, в один класс точности, с первого по второй. На толстый слой краски поверхность закрашивается вся, ну, кроме разве что вот этого участка выхода фрезы. Я его решил оставить, он мне не помешает. Толщина толстого слоя краски не превышает 10 микрон. Таким образом, все отклонения плоскостности укладываются в одну сотку, что соответствует примерно второму классу точности. Узкую сторону, находящуюся в оси наибольшего момента инерции и жесткости, легко загнать и в более высокий класс точности. Ну вот отпечаток тонкого слоя краски, который соответствует примерно первому классу. Вот широкая сторона на более тонкий слой краски. Видите, как видите, разбивка есть на пятна, но линейка опять стала выгибаться дугой. Так что дальнейшее шабрение бесполезно.
Ну что, можно подвести итоги. Это моя первая в жизни самодельная поверочная линейка. Не стану скрывать, я с ней намучился. На ее изготовление ушла целая неделя, на одно только шабрение ушло целых 2 дня. Ну, в принципе, я вообще все делаю медленно. Итак, какие у нее минусы? Самое главное, это недостаточная жесткость из-за ее малой толщины. С учетом того, что она сделана еще и из каленой стали, то есть добавляются еще внутреннее напряжение, подгонка ее на краску превращается в увлекательный аттракцион, когда отпечаток непредсказуемо меняется, инвертируется от сквозняка, от косого взгляда. Но еще раз повторюсь, что проблема является достижение высокого класса точности, нулевого или первого, а во второй она загоняется довольно просто. Какие плюсы? При тех же самых габаритных размерах такая линейка, сделанная из стали, в 2 раза более жесткая, чем из чугуна, и намного более износостойкая, что немаловажно. Есть еще один небольшой недостаток. Так как линейка по сути осталась клином, то при использовании толстый конец будет окрашивать проверяемую деталь сильнее, потому что он попросту тяжелее. Но этот эффект выражается не сильно и легко устраняется более сильным прижимом тонкого конца. Рабочий угол я практически не контролировал, и в итоге он получился где-то 51 градус 5 минут. Для меня это не имеет значения, поэтому оставляем как есть. Во время использования линейка кладется на подставки в местах наименьшего прогиба. Можно пользоваться боковыми ручками, а можно вот этими верхними. Хранить такую линейку нужно обязательно в подвешенном состоянии. Как, впрочем, и все остальные длинные линейки и контрольные оправки. Ну что ж, закончена вот такая работа. Получен хороший опыт. И отвечая на главный вопрос, да, такие линейки имеют право на жизнь. Я считаю, что это божественная форма самодельного инструмента, то есть